Так, вот так и можно говорить, а так и говорим, так и решаем, так и пытаемся решить вопрос. И... Вот по этих вопросах, извините я хотел цитировать внимание. В свое время вы все видели вот здесь 100%, как сыграли последнюю игру закарпатель. Мы видели Лепу, Кривоногу, но он, он замечательный человек, и мы его полюбили и как спортсмена, и как человека. Морозилку вы говорите, подноготную вы не хотите открывать полностью. Ну, я имею в виду, может, вам и не следует, так сказать. Ну, Лёпа, держали его там, кидали туда-сюда. Он здесь говорил, мы с ним говорили, он говорит, я с удовольствием перейду, крыбас хлопцы. Я там на вторых ролях сейчас в Днепре, тренерский состав меняет. Я перейду. Почему Лёпа сидит на лавке, сюда не переходит? Разве он Хуже вот этих всех остальных а чтобы взять. Лег уравнение. Нет. Морозюка, подумать хорошо, можно было взять. Вы смотрите, хрипат, И не позволит нам. Нынешнее руководство, вилку и чтобы мы пошли сзади. Нет. Вилку он сам болельщик, хоть не такой может быть, как Любаненко, меньше опыта, но больше поддерживать он будет. Потому что я с ним работал вместе и знаю этого человека, а я. Это если сказал, это человек слова. Это я только два назвал. Я еще не назвал и Смотрите, как бы он не это, он бы еще в 2-3 года у нас бы играл замечательно. Ему 32 года на 30. Он еще бегает, дай Боже нас. А Давыловский или Медовский, вы этот, извините, может я так назову. Его то в защиту, то в полузащиту. Он задает, извините, пожалуйста, Минкуна. Вопрос нашему Максимову. Почему вы меня ставите в защиту? Так куда тебя? Тебя за ворота в Лазаварской этот, если фабрику ставить надо. Его давно уже надо убрать отсюда. Вы говорите, пять человек, пять человек это сто процентов, они должны здесь остаться. Ну защита. Три человека. Уже и Лисицкий не годится, уже и Сердюк, уже и Жданов. Что это за защитники? Что это? Надо их убирать. И правильно, это в газете «Корреспондент» был, в домашней газете. Вот это он по полочкам разнесся. И тут уже не выдержала самообладание Максимова. И он сказал, что надо менять. Меня. А нападение на три человека. Все. И уже дойти до того, что 27 лет не было такого, чтобы все игры, забил Боровик, я не иду. Мяч ворота. Это не было нигде. В Англии, в Арсенале, когда-то 27 лет назад, но он уже на пенсии там, этот человек. Это я по игре. И я бы еще хотел, хотел. Я вас знаю еще по шахте, потому что я сам шахтер. Я знаю, когда вы еще там работали, вас уважали тогда за то, что вы в спорту неравнодушны были. И сейчас. Но я бы хотел так, чтобы когда собирались, это третья час собрала здесь. Это если узнали, что вы будете все тут залами будет. Менять. Надо, чтобы тренер был, во-первых, чтобы он был руководство другое, чтобы было, ну больше, так сказать. И выслушивать болельщиков. Вы свое можете мнение где-то заховать на это, а выслушивать. И хорошее, и плохое, и он бы услышал. И я скажу то, что в настоящее время. Мы все поддерживаем Максимова. Вот мы, может быть, тарана, тарана, но он сам виновен в этом. Не поддержали вовремя. Я нахожу на эти спортивные вот товарищ, что -то все время на спартаке. Было такое время, что он даже милицию взял. Было или нет? Было, Уберите было, их, не мешайте А если бы он сказал, хлопцы, а не поговорите по армянски ага. С этими футболистами. Другое дело было. Как не бред. Там не Продаж сразу ушел. Нет. Там, когда увидели игроки, что могут их на палю посадить, это я утрирую, они заиграли. Понимаете? А у нас этого нет. Где это было так, чтобы оборачивались, они же наглости набираются, проигрывают и идут аплодируют, чтобы аплодировали эти люди, которые отработали свое, этот, а наши болельщики что? Обернулись. Хорошо, тут женщин нету. А, ну это болельщики. А болельщики фаны. Обернулись спиной. Ну давайте это, они были раздетые по пояс. А если себе еще штаны сняли? Показали нас. Как это можно не любить своих болельщиков до такой степени? Да вот человек говорю, когда мы еще на горнях ходили. Это уже на 12 или на 11. Тот да, да, да. полностью за дело, полностью забил был. А за Это я в футболе. А теперь о рекламе. И я его на 150%. Потому что я северный курирую, так сказать. Севгок. Это все И мы приезжаем на футбол сюда. У нас раньше было на 95-м. Сразу хорошая такая, да. Да. а потом где-то там Дунька Кулакова, и внизу написано, Грибас играет с тем-то. Здесь все-таки все его Гарази можно увидеть. Вот баскетбол бы смотреть. Грибас-баскет. Минутку. Грибас-баскет. Да. Буряк. Говорят, он такой, другой, пятый. Он даже, говорит, набор сделает там, Ну, команда даже играет. Прошедший, там, я помню, кажется, вы были. Да. Проигрывать 8 очков выросли и раздолбили эту команду на нет. Сейчас они на четвертом месте встречаются, а потом 14 катятся. Да? да. Играют из Гавайев. Я больше чем уверен. Но они играют до последних. Вы говорите, вы смотрите, вот эти легионеры, которые у нас, там один-два, их надо убирать. И посмотрите в баскете. Грибат Паске. Журша, ты это молодец. Он говорит, я играю, как в огороде всякий Он молодец, он проигрывает, он говорит, пошли. Убрали тренера. Тренера. Он там что-то так бил, и говорит, выходи. И я смотрю, что Журша летанкот подходил. И как пошли, и вот я сижу вот так рядом, а у него 46-й. И ногу как задрал, не надо отодвинуться. А то, я так... я... Ну, короче, я, я на все же рекламы. Реклама раз, и два. Значит, это... сейчас это... надо возобновить на 95-м. А сейчас за северный регион я скажу,